Господь меня сподобил сначала изобрести совершенную демократию на сегодняшний день. Ну, а затем я увлекся обоснованием периодического закона в истории и стал изучать работы Александра Леонидовича Чижевского, который связывал все процессы, происходящие в истории, в биосфере, с солнечной активностью. Александр Леонидович немножечко ошибся, не учел активности Земли. Ну, вот это попытался учитывать я, обращая внимание на роль эпидемий различных в истории человечества, как они меняли границы государства, определяли направление завоеваний и так далее. Ну, а заодно попытался ответить на вопросы, которые были поставлены итальянским врачом Саладино Ферри еще в 15 веке. Ну, самый знаменитый его вопрос заключается в том, почему чума распространяется скачками. То есть, если зараза переходит от одного человека к другому, от одного населенного пункта к другому, то странная картина получается. В первом населенном пункте люди болеют, во втором не болеют, в третьем опять болеют. То есть, вот происходит какое-то некое скачкообразное распространение эпидемии. Распространяется скачками из одного населенного пункта в другой, то есть третий, минуя второй. Почему-то во второй не попадает. Так вот, ну и я связал это, не только есть масса других работ, которые связывали состояние человеческих организмов и состояние бактерий, вирусов с магнитной средой, электромагнитной средой, и прежде всего состоянием электромагнитного поля Земли. В 1990 году, в феврале, Господь меня сподобил сделать открытие, которое я назвал гравитационные электромагнитные полюса. Потом принеси глобус, покажем, это будет интереснее. Не ручку там захвачу. Вот. Все, пока можно остановить. Значит, вот здесь красными точечками я наносил очаги эпидемии. Ну, города, в которых была чума в конце 19-го, начале 20 века. Это третья пандемия такая, всемирная эпидемия. Это уже я сделал, честно говоря, потом, уже после своего открытия. А открытие, значит, состояло в следующем, что исчертив, так сказать, много карт, пытаясь понять маршруты эпидемии и почему они распространяются скачками, я, значит, вдруг вот так уж взявший глобус обнаружил, что какая-то странная штука получается. Видите, там Камчатка, да, полукруг, Японские острова, Китай, вот тут в Индонезии очень хорошо, да, видно, и так далее. Вот вся Африка, она там какие-то полукруги, Саудовская Аравия, ну вот, Америка, видно, да, что все, какие-то некие силы, значит, действуют, закручивая в круг. Ну, понятно, как они действуют, значит, если мы возьмем там любую штуку, начнем вращать, то такого рода. Ну вот, ну, началось все вот с этого, с Гималайских гор, вот тут вот Таруфанская впадина есть, существует. Вот если взять так вот раствор циркуль, и вот отсюда провести, то вот вершины Гималайских гор, они почему-то выстраиваются по одним и тем же линиям. И реки тут, значит, текут, соответственно, по циркулю. Как циркуль им приказал, так и реки текут. Ну, а если взять очаги эпидемии, там, скажем, какие-то, то, соответственно, тоже окажется, что эти точки, оказываются, равно удаленные. Вот видите, даже вот здесь, наугад просто взял. Ну, вот они, оказываются, эти точки, вот они, вот через Тайвань, да, дальше вот Бангкок, теперь, значит, тут вот это Гвадар тут обозначен. И, значит, вот Астраханская, наш чумной район. Ну и так далее. Вот, если взять раствор побольше, там, будут другие попадать. Ну, тут слишком я взял большой. Сейчас вот чуть поменьше. Вот, в Японии тут два города были поражены. Окинава. Вот. И, значит, соответственно, опять-таки окажется, что вот эти вот точки опять равноудаленные. Ну, вот наиболее, так сказать, вот тут я дырку повертел уже, вот Саудовская Аравия. Но если посмотреть, вот Аден, допустим, да, и вот опять Гвадар попадает, видите? Валерий Ильич, вы изучали все эти данные на теме чумы, да? Вот, да, Лондон. Ну, сначала и чума была, потом холера, в общем, это все, так сказать, потом можно карту показать. Ну и вот видите опять, но самое главное, вот видите, побережье Аравийского полуострова тоже выстраивается в соответствии с ножкой циркуля. Следовательно, таким образом, значит, поскольку на микробы и вирусы воздействуют электромагнитные силы, но земное притяжение определяет профиль, очертания тех или иных берегов, разломы, которые заполняются реками, там, островные дуги и так далее, и так далее. И вершины гор
Ну, горы это те же самые острова, только не затопленные. Понятно? А острова это затопленные. Это ясно. И, значит, отсюда следует, что я открыл, значит, полюса, которые я назвал гравитационными электромагнитными полюсами Земли. Поначалу. Потом стало ясно, что это просто универсальное свойство не только Земли, но и Вселенной. И это можно показать, сейчас я это покажу, на массе всяких других примеров. Значит, Тём, давай эту самую тащи. Она поддается каким же закономерностям? Точками я опять-таки пометил красные, черные такие они, ну жирные точки. Значит, города, пораженные чумой, вот в начале 20 века. Ну и вот видите, ну допустим, вот этот вот один из полюсов, центр его в районе полуострова Амала. Ну и вот видите вот эти вот концентрические окружности, вот кольца, да, пунктирные. Они показывают, что эти вот города, пораженные СПИДом, и районы, оказываются равноудаленными опять-таки вот от этой точки. Взять вторую точку, это вот северо-восточный остров Кипр, в самом углу Средиземного моря, у берегов Сирии и Турции, недалеко от Дамаска. То здесь опять пойдут вот эти вот концентрические круги, ну то есть это скорее всего волны стоячие, возникающие, связанные, значит, с распространением. Я не знаю, так сказать, физическую природу, тут еще несколько вариантов, несколько гипотез на этот счет существует, но ясно, что она вот одновременно электромагнитная и гравитационная. Ну так вот, и, соответственно, связано не только с солнечной активностью, но и с состоянием системы Земля-Луна, значит, положение. Ну, а тем не менее, значит, можно определить вот маршруты эпидемии. Вот третья точка тут недалеко от Батуми. Да. Значит, вот наложение этих волн, оно, собственно, и определяет, значит, изменение электромагнитной ситуации в том или ином районе и, соответственно, заболевания или, наоборот, их отсутствие. Да. Если вы открыли, в общем, принципиальные новые причины для возникновения заболевания, да, то, соответственно, образом можно вывести принципиально новые механизмы предотвращения этого заболевания. То есть профилактические мероприятия совсем иного плана. Да, конечно. Ну вот я говорю, вот со СПИДом, так сказать, я когда-то в листе главному редактору их местной газеты, там Советской Калмыкии, что они гораздо дешевле. Да, конечно, естественно. Вот я ему объяснял, ну, очень простые вещи. Вот со СПИДом та же самая картина, значит, вот один из полюсов, он в районе города Шахты, значит, находится вот здесь, вот там, где река Северский Донец, вот так вот. И вот города, пораженные, о которых я знал из публикации «Комсомольской правды». Элиста, Волгоград, Урюпинск. Больше я не знал. Значит, затем я провел вот окружность через эти три точки, соединив их. Туда еще попал, редактор так смотрит, говорит, ой, Ставрополь. Я его спрашиваю, говорю, что, Ставрополь тоже спит? Да. Потом говорит, ой, Советская. А Советская это очень маленький райцентр, там, ну, 10 населения, значит. Вот. Я говорю, что в Советском спит? Да. Я говорю, ну я же не мог этого вычислить нигде. Да, говорит, не могли. Ну вот я говорю, вот видите, говорю, как легко определить, значит, где у вас люди будут болеть СПИДом, где не будут болеть СПИДом, куда вам везти одноразовые шприцы, куда не везти, где без них можно обойтись. Для того, чтобы... Значит, нет, более того, это сейчас я не скажу. Значит, и, соответственно, что происходит? Значит, можно, соответственно, определить, куда людей можно эвакуировать. То есть, если их эвакуировать вот сюда, то они будут болеть тут и дальше. Создать центр по излечению СПИДа там в районе города Шахты или города Ростов, значит, это наоборот усугубляет ситуацию, а не улучшать ее и так далее. То есть, открывается картина и можно принимать четкие разумные решения. Вот. И, соответственно, даже лечить людей просто путем перемещения. Даже без лекарств, и даже на небольшие пространства. Вот. Но для этого, так сказать, вот у меня иллюстрация еще существует для того, чтобы вот геофизики уже 25 лет фотографируют кольцевые структуры. Это те же самые гравитационные электромагнитные полюса, только наиболее яркие. Ну, тут принципиальная схема дана. Вот они их делят на положительные, значит, где ядро таким вот пупком выступает. Это отрицательные, там, где, да, где пол. И там, где выемка, наоборот, значит, где впадина, вот это ядро, то, соответственно, это отрицательное считается. Вот. Ну и тут вот различные формы приведены, там концентрическая, сопряженная, орбитальная, сложная, значит. Но на самом деле тут они, в общем-то, все так или иначе являются орбитальными. Тут можно еще много других, значит, фокусов показать. Ну вот, самый простой пример. Вот Валерий Ильич, моя подпись, мой шип. Значит, так вот, чтобы камеру было видно. Доктор технических наук Меркулов объясняет теорию вихря, смерча. Вихри и смерчи, кстати, все тоже зарождаются вот в этих точках. И вот он, видите, вот, он показывает, что это вихрь, смерч действует по принципу шарик-подшипник. Шарики тут катаются, значит. И, соответственно, вот
с очень большой скоростью, значит, воздух начинает раскручиваться. И образует очень такую устойчивую систему, тонкими стенками. А вот здесь, вот, Валерий Анатольевич, угадайте, что изображено? Кольцевые структуры. Нет, не кольцевые структуры. Это эритроцит крови человека. Как видите, что смерч, что эритроцит имеют одну и ту же самую природу. И воздействие на них, следовательно, оказывается приблизительно, в принципе, то же самое. И даже более того, механизм работы оказывается один и тот же. Таким образом, вот видите, на уровне клетки вы тоже видите тот же самый гравитационный электромагнитный полюс. Потому что, в принципе, это все то же самое. Вот. Тут у меня еще есть другая иллюстрация, скажем, которая показывает это вот на уровне спирали Пека. Здесь вот, правда, это плохо видно. Это из журнала, значит, «Наука и жизнь», 89 год, номер 5, страница 104. Вот спирали Пека. Вот видите, те же самые кольцевые или вихревые структуры, которые здесь образуются. Вот, а это вот тоже я сделал иллюстрацию для книжки. Значит, вот, который показывает. Вот, значит, это вот здесь, да, здесь, значит, вот вы видите, те же кольцевые структуры, вот они расположены, да, вот по дуге идут, так? Это, значит, всякие необычные природные явления, свечение в океане существовавшие. Это, значит, техника молодежи, 1990 год, 12 номер, загадочные свечения океана. Иллюстрации, значит, статьи инженера-героика. А вот это вот секторная структура межпланетного магнитного поля. Ну, от Солнца. Те возмущения. Да? Ну, как видите, во-первых, нет, во-первых, это совпадает, а во-вторых, это все похоже еще и на Солнце. Да. Совершенно верно, о которой знали еще древние арийцы. Вот. Но это уже, так сказать, такие загадки. А что касается, значит, заболеваний, то вот здесь вот эта вот иллюстрация, вот, значит, вот этот материал под названием «Снимите черные очки». Вот он появился тоже не случайно. Это я когда-то прочитал 25 апреля прошлого года, 91 года, прочитал статью в газете «Правда» о том, что вот здесь вот были поражены вирусным гепатитом, ну, желтухой, да, чтобы понятнее публике было. Значит, вот здесь вот в Локтевском районе вот два были поражения этим самым вирусным гепатитом. Так. Ну, уже там выехала целая комиссия, значит, стали определять, стали грешить на пожар на шахте полиметаллических руд. Как вдруг эпидемия началась за 400 километров от этого места, значит, в другом районе, где никаких шахт не было, никаких полиметаллических руд и пожаров тоже. Ну, имея возможность, так сказать, то есть зная уже теорию, я, значит, соответственно, определил, что вот в этом виноват, скорее всего, была, так сказать, первопричиной, это вот активность вот этого полюса в районе Ишима. Ишимский полюс. Вот это где тут делает дугу. Вот. Ну, тут видно, тут как раз Иртыш параллельно течет, Обь течет, а тут вот еще Сибирский Урал параллельно текут. Вот, я так взял на обыкновенной школьной карте, контурной, циркулем, значит, вот провел эти окружности и так далее. И причем, значит, точка пересечения оказалась ряд других городов, там, ну, Нижний Тагил, скажем, вот здесь вот где-то Ноябрьск, город такой. Значит, когда мне уже звонили тут во время эпопеи, когда мне звонили люди со всего Советского Союза, значит, чтобы найти исцеление там, от разных заболеваний, от рака, ишемии и так далее, позвонили из Ноябрьска родители мальчика больного сахарным диабетом. Ну, я их заодно спросил, говорю, а гепатит у вас там случайно не начался? Это было уже в октябре 91 года. Говорит, да, вот нас по радио предупреждают. То есть, соответственно, я мог прогнозировать начало эпидемии. Значит, вот только с помощью карты и циркуля.